Здравствуйте, мои дорогие друзья! Мы встречаемся с вами, встреча у камина. У нас сегодня с удивительной сказочницей Ингой Цихонской. Я уверена, что эту фамилию скоро узнает не только Одесса, но и вся Украина, а за Украиной и весь мир. Потому что сказки Инги Цихонской уже переводятся на несколько языков, и востребованность в этих сказках чувствуется и ощущается, потому что они прежде всего добрые. Сегодня у нас встреча необычная. Инга, вам слово, открывайте карты. Здравствуйте, мои хорошие. Сегодня у нашей Даши, художницы, которая иллюстрирует мои сказки, день рождения. И мы с Ритой хотим сделать ей маленький сюрприз. Да. Дашенька, дорогая, мы тебя поздравляем от всей души. Тебе вдохновение, вдохновение, вдохновение. И у нас для тебя есть первый сюрприз. Ольга Ростиславовна Лесовикова написала для тебя такое интересное поздравление. Сейчас я его зачитаю. Дарья, о, этот дар быть в свете и живой, учиться постигать азы природы, искать своих и чувствовать душой, оттенки чувств и управлять погодой. Погодой сердца, духа и ума, и принимать дары свои сполна, наполненную быть сиянием звезд и ароматом самых нежных роз, вопросы задавая, получать ответы, роз небесную печать уметь собрать и отпустить с рассветом, и благодарной быть при этом, безукоризной печали, знать, что тебя тут ждали. Ведь дар твой в том, чтобы дарить способность чувственно любить. С днем рождения, моя хорошая! С днем рождения, Дашенька! Мы с удовольствием следующий эфир посвятим тому, что наша Дашенька почитает на украинском языке очень красивым слогом, очень красиво тот вариант, который сегодня я прочту на русском. И это тоже посвящается нашей прекрасной Дашеньке. Итак, автор Инга Цихонский. День выдался странный. Все вокруг будто перевернулось с ног на голову. События напоминали реально невероятные. Нереальные. Молодая художница Даша искала вдохновение для своей новой картины. Ей нравилось разглядывать старинные здания и изучать архитектуру города. Иногда у нее получалось читать знаки и подсказки Вселенной. Даша сама не заметила, как забрела на край утеса, где виднелся необыкновенный замок. Она и раньше любила здесь гулять и всегда с любопытством заглядывала через врата. Это место знали все в городе, но никто не мог туда попасть без особого приглашения. Даша задумчиво приближалась к воротам, как будто что-то необычное ее притягивало. Она повернула голову и увидела, что ворота приоткрыты. Поддавшись своему любопытству и желанию заглянуть в этот загадочный двор, она рискнула проскочить через ворота, на которых висела табличка: «Вход строго запрещен, бьет током». Даша прошла через ворота и про себя заметила: повезло, током не долбануло. К ней навстречу вышли два старых кота. Два серых кота. Серые пушистики были похожи, как две капли воды. Они мило ее встретили, мурлыкая, и провожая вглубь поместья. Они мило ее встретили, мурлыкая, и провожая вглубь поместья. Даша погладила пушистиков и начала с любопытством рассматривать владения и делать зарисовки. Коты любезно ее сопровождали. Даша даже не догадывалась,
что они могут быть стражами этой усадьбы. Во дворе художница увидела пруд с кристально чистой водой, в которой плавали волшебные рыбы, способные исцелять. Замок стоял на утесе, возвышаясь над бескрайним морем. С одной стороны его окружал густой лес, а с другой бескрайние просторы морской лагуны. Вокруг замка раскинулись магические сады, плавно переходящие в песчаные пляжи. В этих садах росли редкие экзотические растения, каждая из которых удивляла красотой, уникальным ароматом и волшебными свойствами. В одном из уголков сада находился лабиринт из живых изгородей, которые меняли свою форму каждый день, предлагая новые пути и загадки тем, кто решился его пройти. В центре лабиринта возвышалось древнее дерево, листья которого шепчут древние заклинания и тайны. Это дерево исполняло самые заветные желания и мечты тех, кто искренне верит в магию. Вдруг же женский голос нарушил мысли Даши. Юная художница оглянулась. Перед ней стояла знатная дама и мило улыбалась. «Привет, Даша! Я Агни. Это мой дом и усадьба. Хочешь, я тебе расскажу, как здесь все устроено?» Даша смутилась и покраснела. «Вы извините, мне надо бежать, меня ждут». Агни улыбнулась и предложила: «А ты приходи ко мне завтра на ужин, будет интересно». Юная художница действительно спешила, вспомнив, что обещала встретиться с друзьями, но приглашение Агни не выходило из ее головы, и любопытство привело ее к Агне на следующий день. Даша пришла к воротам в назначенное время. Ворота все еще были открыты. Два кота встретили ее, мурлыкая, важно потеревшись об ноги, провели художницу в дом. Агния ожидала девушку в гостиной, завернувшись в теплый плед. Даша зашла в дом и ахнула. «Здесь так все необычно!» «Да», — сказал серый кот. «Присаживайся», — кивнула Агния. Даша скромно уселась на край стула, прижав крепче к груди папку с рисунками. Агния налила ей чай и начала разговор. «Девочка моя, я давно жду тебя. Наконец-то ты пришла. А эти серые создания не сильно тебя напугали?» Агния махнула в сторону пушистиков. «Нет, что вы», — ответила Даша. «Они такие милашки». Два кота важно прошлись по залу, обтираясь друг об дружку, создавая сердечки своими волшебными пушистыми хвостами. Хозяйка дома улыбнулась. «Я познакомлю тебя с ними и расскажу немного о них. Это Серый и Пушистик. Они близнецы. Я сама не всегда понимаю, кто из них кто. Так они похожи. Их задача – охранять замок. Это магические стражи. Они могут превращаться в тени и сливаться с окружающей средой, становясь практически невидимыми. Их глаза светятся в темноте. Они могут видеть сквозь любые иллюзии и обманы. Эти коты чувствуют опасность на расстоянии и предупреждают меня о приближении незваных гостей, передавая информацию телепатически. Для друзей котики остаются ласковыми и игривыми питомцами, которые любят, когда их гладят и угощают вкусняшками. Когда кто-то попытается проникнуть в замок без разрешения, коты превращаются в грозных стражей, способных отпугнуть любого злодея. Агния рассказала Даше, что пишут стихи и сказки, и призналась, что Даша в зазеркалье, а коты говорящие.
Даша сидела, наверное. Даша сидела, вертела головой по сторонам и не могла поверить, что это все происходит с ней. Агния пригласила художницу на один прием к своей знакомой волшебнице, которая жила в старом городе. В каминном зале у Риты, так звали волшебницу, собирались ценители искусства, аристократы этого города, и Агния любезно пригласила Дашу пойти с ней на этот прием. Волшебница Рита жила в старинном особняке в центре старого города. Древнее название улицы преображало все вокруг. В квартале от особняка находился и собор Преображения Господня. Все, кто попадал в ее особняк, тоже преображались. Искусная волшебница, известный первый арт-консул этого города, несла в мир только прекрасное. Рита оживляла свои творения, ее дом был наполнен работами известных мастеров, скульпторов. Их произведения были полны волшебства и магии. А те картины, что украшали стены каминного зала, рассказывали каждая свою историю, проявляя душу автора. На приеме были поэты, певцы, музыканты, барды, много известных красивых людей. Когда прием закончился, Агния пригласила Дашу и Риту к себе. Ей очень хотелось услышать их мнение, как украсить стены в части только что отстроенного зала в ее усадьбе. Волшебница взяла с собой свой этюдник с красками и палитрой. Когда они прибыли в усадьбу, был глубокий синий вечер. Зал красиво освещал торшер с волшебным абажуром. В кресле спал серый кот. Агния предложила чай. Даша примостилась возле серого кота и укрылась теплым пледом. Рита задумчиво всматривалась в стены. Вдруг началась гроза. Дождь лил, как из ведра. Было такое впечатление, что весь мир уходит под воду. Вода начала затапливать город, угрожая затопить сад и дом Агнии. Но Рита знала, что делать. Она открыла свой волшебный этюдник, замешала краски на волшебной палитре и произнесла «Бирюзовое море» и начала что-то писать широкой кистью на стене. Дождь продолжал изливаться на город, но благодаря магии красок вода не могла навредить дому Агнии. Даша догадалась, что каждая краска на волшебной палитре имеет свою силу, и они могут использовать эти силы, чтобы преодолеть любые препятствия. Рита славилась своими картинами. Она писала самые сказочные произведения, которые затем оживали. Волшебница любезно делилась с Дашей своей тайной. В этот вечер, когда они втроем стали заложниками дождя, случилось самое большое чудо. Когда вода начала было литься с потолков и бежать по стенам, Рита, быстро замешивая краски, обратилась к Даше и Агнии. «Берите кисти и краски, мы пишем на стене море». Она нарисовала волну, еще одну. Агния написала пену, и вдруг вся вода начала уходить в картину. Даша изобразила яхту, которая благополучно отчалила от берега. Все втроем улыбнулись, а серый кот упал в кресло и сладко муркнул. «Мы спасены!» Рита подарила Даше акварель и палитру. Даша, эта палитра и акварель оживают в определенных местах, в определенное время. Либо надо знать заклинание, которое знает Агния. Скоро ты сама все узнаешь. Просто рисуй, делай свое любимое дело. Так проще управлять реальностью.
Эта палитра состоит из 8 красок, каждая из которых обладает волшебными свойствами. И Рита поделилась всеми свойствами палитры. «Смотри», — сказала она, — «это золотой рассвет. Эта краска наполнит картину теплом и светом, словно солнце и его лучи. Она оживляет утренние пейзажи и приносит ощущение возрождения и начала. Если ты возьмешь эту краску, я называю ее изумрудный лес, эта краска оживляет природу и ее оттенки, делая траву, цветы живыми и трепещущими. Посмотрим на эту краску. Смотри, рубиновый закат. Эта краска придает картинам глубину и драматичность, оживляя закаты и вечерние пейзажи. Обрати внимание на сапфировое небо. Эта краска особенная. Будь с ней аккуратнее. Она переносит в другие миры. Лишь стоит ею нарисовать дверь. Бирюзовое море – одна из красок, которую вы видели в работе. Она оживляет воду, делая ее послушной. Она создает волны и отражения на картине. Еще одна – аметистовая тень. Краска, которая придает картинам таинственность и загадочность, оживляя тени и уголки на картинах. Моя любимая краска – лунное серебро. Краска, которая светится в темноте, как луна. Оживляет ночной вид, делает картину мистической. И последнее – хрустальная радуга. Эта краска создает волшебность. Она такие переливы создает, которые оживляют в картинах магические символы и сияния. Каждая краска сыграет важную роль в твоем творении, поможет преодолеть испытания и найдет ответы на различные загадки. Волшебница Рита протянула Даше палитру и шепнула: «Ты заслужила, Даша, это тебе». Юная художница засветилась от счастья, протянув обе руки к подарку. Когда Даша взяла волшебную палитру в руки, ей стало так хорошо. Вмиг Даша представила, как она напишет самую необыкновенную картину в мире. Под шум ливня Агния отметила, что капли дождя издают мелодии, мелодичный звук, как будто играет на невидимом пианино. Музыка дождя разливалась волшебством. Агния поняла, что музыка дождя может быть как благословением, так и напряжением. Она рассуждала, что музыка может менять настроение людей, которые эту музыку слушают. Ведь когда мелодия спокойная и умиротворяющая, люди ощущают спокойствие и благословение. Они могут расслабиться, почувствовать себя счастливыми. Когда музыка тревожная, напряженная, людей охватывает беспокойство и страх. Даша была согласна с этими мыслями. Агния спросила у Риты: «А можно нарисовать музыку дождя?» Рита предложила использовать хрустальную радугу из палитры, чтобы написать музыкальные ноты на холсте. Эти ноты помогут управлять мелодией дождя, делая ее медитативной и гармоничной. Даша начала писать, и вскоре мелодия дождя стала мягкой и успокаивающей, наполняя сердце радостью и миром. Агния, Рита и Даша втроем писали картину, уже зная, что могут управлять не только красками, но и звуками. Картина оживала и раскрывала волшебные тайны, принося свет в этот загадочный мир. Завершив работу над фреской, они слушали музыку дождя. Рита шепнула: «Вы заметили, что в мелодии скрыты таинственные звуки? Эти звуки нельзя услышать обычным ухом, их можно почувствовать.
только сердцем. Каждое звучание – это глубокий смысл, который может влиять на эмоции и мысли людей. У Даши было чуткое сердце художника. Она начала улавливать эти звуки. Агни предложила изобразить их на холсте. Звуки говорили о любви, о надежде, страхах, мечтах, чудесах. Даша понимала, что эти звуки могут стать частью шедевра, придавая ему еще больше магии и смысла. Она изобразила их. Звуки начали оживать, наполняя картину таинственной энергией. Теперь этот шедевр выглядит особо, магически. Он излучает ту атмосферу, которую можно было почувствовать только сердцем. Волшебница Рита в этот вечер научила их обеих пользоваться не только палитрой и красками, а еще и звуками, передавать глубокий смысл и чувства через эмоции и свое искусство. Картина, вернее фреска, которую они написали, оживала. Агни уловила, что это было предсказание о будущем. Это предсказание шло через сердце и открывало занавес над грядущими событиями. «Ой!» – вдруг вскрикнула Даша. Она словно вышла из волшебного сна. Серый кот проснулся чуть раньше, потянулся, случайно выпустил свои коготки прямо в ногу задремавшей художницы. Теплый свет желтого абажура заливал комнату мягким свечением. Он отражался на каждом предмете, на лицах волшебницы Риты и хозяйки особняка Агни, спокойно пьющих чай, а музыка дождя превратилась в легкую мелодию капели. Инга Цихонский. Я читала с электронного вида, и опечатки в электронном виде мы потом исправим. Но очарование мы смогли вам передать. Волшебные сказки, которые рождаются, так сказать, и на этой территории. Я благодарю Бога и провидение, что девочки побывали у нас в гостях, и мы вошли в сказку в таком волшебном, удивительном образе. Огромное спасибо Инге. Дашенька, ты главная героиня этой сказки. И сегодня в твой день рождения мы поделились этой сказкой не только с тобой, но и со всем миром. Вселенная нам улыбается, и эта сказка обязательно потом будет не только с музыкой, она будет обязательно в формате фильма. Я в этом уверена. Все сказки нашей волшебницы обязательно будут экранизированы. Вспомните мои слова. Спасибо большое. Спасибо вам, Рита, огромное. Ой. Даша, а тебя еще раз с днем рождения. А вас спасибо вам. Вас я поздравляю еще с одной волшебной сказкой. Спасибо. Спасибо Вселенной и вам. Мои дорогие друзья, с вами были две волшебницы. Агни, которая Инга Цихонский, и Рита, которая Риточка Колобова, и которая первый арт-консул Одессы. Я вас всех очень люблю. Мира нам всем. Мы завершаем наш эфир. Спасибо большое.